что, всем привет, дорогие друзья, с вами канал Kenner for Life. Сегодня я вас попытаюсь, конечно, научить, как трогаться на мотоцикле с механической коробкой передач. На самом деле это очень просто. Проще это вообще ничего нет. Нет, есть открывание двери. О, ладно, я нашел. Вы не знаете, просто давайте все серьезно. К видео. Так, ну я завести, конечно, не смогу с электростартера, потому что у меня сломан. Я заведу его с кик-стартера. Вот, завел. Так, вот. Сжимаю сцепление полностью, прям, ну, как бы, грубо говоря, в пол. Чуть подгазовываем. И чувствуете, что я не смог тронуться. Слишком долго вам объясняю. Короче, тупо разгазовываете его чуть-чуть там. Вот, и отпускать сцепление. Ну, короче, делать как я, может. Тупо, короче, держать сцепление. Ну все, отпустила, короче, сцепление. Ну, уже вторая, как бы, грубо говоря, там уже то же самое, как автоматически все происходит. Короче, зажимаете сцепление, это первое. Второе, что второе? Ну, когда вы трогаетесь, то вы чувствуете, что он чуть выдыхает, ну, как у меня сейчас был первый раз, когда трогался. Вот. А вы чуть газовываете, ну, держите одни и те же обороты, грубо говоря. Ну, для новичка, если вообще прям новичок, не очень прям. Вот. И как бы на самом деле вообще ничего трудного с этим. Вот. Зажимаете сцепление. Ну, как я сейчас, например, на третьем подключился, зажал сцепление. Медленно отпускаю, в этот момент чуть газовый. Короче, включается одновременная такая фигня. Все синхронно делается. В тот момент, когда вы отпускаете сцепление, вы чуть-чуть подгазовываете. Не надо там весь пол прям образоваться, чтобы там прям быстрая стрельба пошла. Этого делать не надо. Тупо берете, короче, отпускать сцепление плавно и подгазовываете. И все. Всем пока, наверное, с вами был канал Kenner for Life. Сегодня я вам рассказываю, как тронуться с мотоцикла. Короткое видео очень. Длинных видео сейчас не будет. Вот, наверное, всем пока, подписывайтесь на мой каналчик. Всем пока, удачи.